Неспокойно сегодня что-то в лесу. There's a Pokemon right fucking here. The rarest Pokemon. Неспокойно. Where is it? It's nearby. I found one. Петрович всегда чувствует, когда неспокойно. Петрович тут 20 лет. Ты что тут делаешь? О, дядя, вы тоже покемонов ловите? Каких нахуй покемонов? Я лесник. Нет тут никаких покемонов. 20 лет работаю, ни разу не видел. А, ну просто в приложении написано, что тут где-то Вапарион бродит. Кто? Вапарион? Нет таких. Лисы тут бродят, кабаны, звери дикие. Не место тут для детей маленьких. Иди к дороге выходи. Не, у дороги только фуфловые спаунятся. Я туда вглубь леса пойду. Вглубь леса? Я тебе покажу. Вглубь леса. Считай до 10! Если побежишь не к дороге, то до 5! Наркоманы ебучие.